Привет! Сегодня мы продолжаем истории Хань Ли, главы с 271 по 275. В этих главах наш герой выходит на совершенно новый уровень, осваивая силу, способную изменять течение времени. Сначала раскрывается истинная природа Ока Истины. Хань Ли понимает, что этот загадочный орган реагирует только на вещи, наполненные энергией времени. Используя флакон, контролирующий небеса, он создает 108 рун Дао времени, усиливающих его магическую ось. Это дает возможность почти полностью замедлять движение врагов и передвигаться со скоростью, неуловимой для взгляда. Но все переворачивается, когда резонанс артефактов вызывает непредсказуемый пространственный разлом. Сквозь разрывающееся небо Хань Ли видит странный мир, где гигантский тучный монах читает лекцию существам из иных измерений. Его слова обладают чудовищной силой, каждое слово вызывает вихри огня и золотые лотосы в воздухе. Услышав голос монаха, Хань Ли переживает мгновенный прорыв. 8 бессмертных точек в его теле открываются, наполняя его энергией, какой он раньше и представить не мог. Но монах замечает наблюдателя, резко обрывает связь, и поток силы рушится. Взрыв отката лишает Хань Ли всех рун времени, оставляя его с разбитым телом, но невиданной физической мощью. Теперь герою предстоит заново пробудить свою магию времени и понять, зачем высшие сущности следят за ним. А теперь слушаем дальше. Глава 276. Столетнее уединение. Год пролетел в мгновение ока. В своей секретной комнате Хань Ли сидел, скрестив ноги, а его священная ось мантры медленно вращалась за его спиной, излучая ослепительный золотой свет, и по ее поверхности быстро строились бесчисленные золотые руны. Одна из рун до времени на священной оси мантры внезапно начала мигать, и все золотые руны вокруг нее загорелись, прежде чем сойтись в руны до времени. Тусклая руна до времени немедленно начала загораться со скоростью, заметной даже невооруженным глазом, и всего через несколько секунд она вернулась в свое прежнее состояние, но остальные руны до времени все еще были тускло-серого цвета. Хань Ли открыл глаза, и его охватило чувство облегчения при виде восстановленной руны Да. Как он и предполагал, восстановить свои руны до времени было возможно, но похоже, что на восстановление каждой из этих рун до времени потребуется около года, а это означало, что на восстановление всех 108 рун до времени на священной оси мантры потребуется более века. Его совершенствование, скорее всего, будет серьезно затруднено в течение этого времени, но с этим ничего нельзя было поделать. В любом случае, век был для Хань Ли не более чем мгновение маг, и он мог использовать это время, чтобы тщательно обдумать мантру из 8,5 предложений, которую он услышал. За этот год он не смог добиться большого прогресса в этом начинании, но он становился все более уверенным в том, что сможет почерпнуть из мантры что-то полезное, если ему дать достаточно времени. Кроме того, он также мог использовать это время для выращивания некоторых ингредиентов для приготовления пилюль. С этой мыслью он перевернул руку, чтобы достать нефритовый ящик, в котором хранились 6 или 7 рецептов пилюль, полученных им от Пин Йоци. 2 из этих рецептов были предназначены для пилюль, подходящих для культиваторов среднего уровня истинных бессмертных, один из которых был для пилюли роста плода, а другой — для пилюли под названием пилюля нефритового баланса. Изучив ингредиенты в рецептах пилюль, он обнаружил, что ни один из них не был таким уж драгоценным или редким, но они должны были быть очень старыми, прежде чем их можно было использовать в рецептах. Он уже потратил большую часть камней бессмертного происхождения, которые сэкономил, выполняя задания гильдии странников, на приготовление пилюль, и хотя у него еще что-то осталось, этого было далеко недостаточно, чтобы купить необходимое количество ингредиентов для приготовления пилюль по обоим рецептам. Моя первоочередная задача — восстановить свои руны до времени, поэтому пока я буду использовать духовную жидкость, производимую флаконом контролирующего небеса, для созревания духовных растений вместо того, чтобы использовать ее для проявления кристаллов. Священная ось мантры Хань Ли сильно пострадала от события, произошедшего год назад, но его флакон контролирующего небеса не пострадал вообще, поэтому он все еще мог использовать его для созревания духовных растений, как обычно. С этой мыслью Хань Ли поднялся на ноги и вышел из своей секретной комнаты, затем призвал пластину коммуникационного массива и наложил на нее запечатывающую печать. Спустя несколько мгновений Мэн Юнгуй и Сунь Бучжэн прибыли в главный зал пещерной резиденции, а затем отдали общий поклон Хань Ли, который сидел рядом с каменным столом. «Мы приветствуем старейшину Ли, я на некоторое время ухожу в уединение. В течение этого времени мне нужно, чтобы вы двое вышли и достали для меня некоторые ингредиенты. Вот список ингредиентов, которые мне нужны». Говоря это, Хань Ли протянул каждому из них нефритовый свиток, содержащий список ингредиентов из 2 рецептов пилюль.
Они оба приняли нефритовые свитки, а затем изучили их содержимое своим духовным чутьем, после чего на лицах у обоих появилось удивленное выражение. Большинство ингредиентов, перечисленных в нефритовом свитке, были очень ценными, и их нелегко было найти. Я знаю, что ингредиенты будет нелегко собрать, но это не срочное дело, так что не торопитесь. Все, что вам нужно сделать, это найти мне достаточное количество в течение следующего столетия, и если за это время вы добьетесь какого-либо прогресса, то можете принести то, что собрали, мне в любое время. Говоря это, Хань Ли достал пару мешочков для хранения, наполненных духовными камнями. Двое слуг были очень обрадованы, услышав это, и приняли мешочки для хранения, прежде чем быстро удалиться. После их ухода Хань Ли также вернулся в свою секретную комнату. Более 100 лет пролетели в мгновение ока. За это время в горном хребте колокольного звона произошли некоторые события, появились новые лица, а другие ушли, но для горного хребта колокольного звона это было не в новинку. Пока 13 золотых бессмертных секты были еще живы, основа секты оставалась нетронутой. Пик Багрового рассвета изначально был довольно уединенным местом, и он становился все более бездействующим. Кроме того, Хань Ли всегда любил держаться в тени, поэтому все в конце концов забыли о нем, и у него почти не было посетителей. Конечно, даже если бы кто-то и пришел навестить Хань Ли, он обнаружил бы, что пик Багрового рассвета закрыт для всех посетителей. Было очень распространено, когда истинный бессмертный уходил в уединение на столетия, а для некоторых истинных бессмертных, которые пытались совершить важные прорывы, даже уединение, которое длилось тысячи или десятки тысяч лет, было вполне обычным делом. Во время своего уединения Хань Ли почти не покидал свою пещерную резиденцию, проводя большую часть времени в размышлениях над той мантрой из 8,5 предложений, которую он услышал от тучного монаха снова и снова. Единственные моменты, когда он останавливался, чтобы сделать перерыв, были, когда Сунь Бучжэн или Мэн Юнгуй возвращались с семенами некоторых ингредиентов, перечисленных в 2 рецептах пилюль, и Хань Ли поручал своей марионетке гигантской обезьяне посадить эти семена в соответствии с его потребностями. Внутри секретной комнаты воздух застоялся, и даже крошечные частицы пыли в воздухе, казалось, полностью замерли. Хань Ли сидел, скрестив ноги, а его священная ось мантры медленно вращалась за его спиной. Все 108 рун до времени на ее поверхности зажглись и испускали мощные флуктуации законов. Спустя несколько мгновений он убрал ручную печать, и священная ось мантры за его спиной исчезла в его теле среди вспышки золотого света. Как будто какое-то ограничение внезапно было снято, и скорость воздушного потока в секретной комнате вернулась к норме, а все частицы пыли также начали свободно дрейфовать. Наконец-то все восстановлено, пробормотал Хань Ли себе под нос, затем поднялся на ноги и вышел из своей секретной комнаты. Небо над пиком Багрового рассвета было ярким и чистым, как и его нынешнее настроение, а высоко в небе висело солнце, купая заснеженную гору в теплом сиянии. Хань Ли вышел из своей пещерной резиденции, а затем взмыл в воздух полосой лазурного света, намереваясь отправиться в долину, которую он часто посещал, чтобы опробовать новые способности, почерпнутые им из мантры 8,5 предложений, но краем глаза заметил, что Мэн Цинцань и несколько других его слуг собрались на духовных полях на горе. Таким образом, он подлетел к ним, прежде чем спуститься с неба, и группа слуг поспешно отдала ему почтительный поклон, заметив его. Хань Ли в ответ махнул рукой, отмахиваясь, а затем перевел взгляд на своего горного стража впереди. С тех пор, как он приютил этого зверя, он не уделял ему особого внимания, в основном оставляя его на попечении своих слуг, но, к его удивлению, он достиг средней стадии интеграции тела. Однако его внимание привлек не двуглавый грифон. Вместо этого это была странная лазурная птица, сидящая верхом на одной из его шеек. У птицы была огромная голова и непропорционально тонкая шея. Ее тело было около 6 метров в длину и покрыто бесчисленными перьями, похожими на стрелы, а перед грудью у нее висел мясистый мешочек размером более 1,5 метров. Она небрежно восседала на двуглавом грифоне, который был во много раз больше ее самой, оглядываясь по сторонам, как гордый генерал, скачущий на своем благородном коне. Однако, похоже, птица была напугана появлением Хань Ли, и она встревоженно захлопала крыльями, когда в ее глазах промелькнул страх. Только получив ободряющий взгляд от Мэн Цинцань, она успокоилась, но прижалась к спине двуглавого грифона, прикрыв голову крыльями, и выглядывала на Хань Ли из-под перьев. «Это перьевушка?» — спросил Хань Ли, поворачиваясь к Мэн Цинцань. «Да», — ответила Мэн Цинцань с улыбкой. «Прошло всего 100 лет с тех пор, как я видел его в последний раз, а он уже близок к стадии зарождающейся души», — заметил Хань Ли с впечатлением в глазах. «Действительно. У него просто огромный аппетит, и, возможно, это как-то связано с его быстрым прогрессом.
Я не кормила его никакими духовными растениями или пилюлями, кроме духовных растений ветреного атрибута с полей, но он иногда тайком выбирался из пика багрового рассвета, и я не знаю, чем он питался во время своих вылазок, сказала Мэн Цинцань, бросая взгляд на перевушку. Хань Ли указал на двуглавого грифона, который лежал на земле с довольно скучающим видом, и спросил, что с этими двумя. 2 года назад перевух однажды тайком выбрался из пика багрового рассвета, и когда он возвращался, на него охотился демонический зверь стадии божественной трансформации. В то время Горный страж налетел, чтобы съесть этого демонического зверя и спасти перевуха, и после этого они, похоже, подружились, объяснила Мэн Цинцань. Готов поспорить, он отправился охотиться на других демонических зверей, но в итоге откусил больше, чем мог проживать, и вместо этого чуть не стал добычей для кого-то другого, заметил Хань Ли с веселой улыбкой. Кстати, твой брат и Сун Бучжэн еще не вернулись, они уже вернулись 7 или 8 лет назад, но, похоже, оба столкнулись с какими-то возможностями во время своей вылазки, и вскоре после возвращения они ушли в уединение, чтобы попытаться совершить прорыв на стадию божественной трансформации. Оба они все еще находятся в уединении, и все духовные растения, которые они принесли, уже посажены на полях. А я чуть не забыла, они также принесли эти семена, ответила Мэн Цинцань, протягивая Хань Ли мешочек для хранения. Хань Ли принял духовный мешочек и изучил его содержимое своим духовным чутьем. Затем он направился к духовным полям и был весьма доволен увиденным. Мэн Юнгуй и Сун Бучжэн принесли с собой множество семян и духовных растений, которых хватило бы на несколько десятков партий ингредиентов для приготовления пилюль. Это было нелегкой задачей для них при их нынешнем уровне совершенствования, поэтому было ясно, что они были очень усердны. Они хорошо потрудились. Возможно, после этого я уйду в уединение, так что они могут не увидеть меня, когда выйдут из уединения. Вот 2 флакона с пилюлями для стабилизации уровня совершенствования. Обязательно передай им их вместо меня, сказал Хань Ли, бросая пару флаконов с пилюлями Мэн Цинцань. Мэн Цинцань поспешно поймала флаконы, а затем с благодарностью поклонилась Хань Ли, сказав: «Спасибо, старейшина Ли». Хань Ли отмахнулся от нее, а затем протянул руку к духовным полям, и из его рук засиял лазурный свет. Земля начала слегка дрожать, и более 100 духовных растений разных цветов были окутаны лазурным светом, прежде чем быть вырванными из земли. На их листьях еще оставались капли росы, а к корням прилипла земля, когда они поднялись в воздух, прежде чем полететь к его пещерной резиденции. Эти духовные растения еще не достигли достаточного возраста, чтобы их можно было использовать, поэтому их нужно было перенести в лечебный сад в его пещерной резиденции, чтобы они созрели с помощью духовной жидкости из флакона контролирующего небеса. Глава 277. Домен мантры. Час спустя, на территории пика багрового рассвета. Полоса лазурного света прилетела на равнину, усеянную разбросанными валунами, а затем исчезла, открывая Хань Ли. Это место на самом деле когда-то было живописной долиной, но, совершенствуя реверсивную священную ось более века назад, Хань Ли непреднамеренно опрокинул все горы по обе стороны долины, тем самым полностью заполнив долину и создав эту каменистую равнину. Хань Ли парил в воздухе с торжественным выражением лица, и от его тела исходили вспышки своеобразных колебаний. Как раз в этот момент в его глазах внезапно появилась вспышка золотого света, и он высвободил свое обширное духовное чувство, чтобы охватить всю окружающую территорию в радиусе десятков километров. Затем в его зрачках появился круг из чрезвычайно крошечных рун, образующих мантру, которую он услышал от тучного монаха, но не целиком. Вместо этого это были всего 3,5 предложения мантры. Эти 3,5 предложения были изображены в виде рун, но не в том порядке, в котором они были произнесены монахом. Одно из предложений было полностью разбросано, а все его иероглифы переставлены, по-видимому, совершенно беспорядочно. Похоже, что значение мантры было не так важно. Вместо этого важны были эти иероглифы, которые по своей природе содержали какую-то особую силу. После их тщательного изучения Хань Ли удалось успешно интегрировать их со своим огромным духовным чутьем, чтобы развить уникальную способность, которую он назвал доменом мантры. «Да будет ветер», — провозгласил Хань Ли. Внешний вид всей равнины мгновенно изменился, когда из ниоткуда приплыли густые темные тучи, заслонив прежде яркое и ясное небо. В результате сгущающихся туч все небо мгновенно потемнело. Пронесся порыв яростного ветра, унося снег с равнины в небеса, а также обширный участок желтого песка, в то время как огромные валуны начали катиться и кувыркаться по земле, сталкиваясь друг с другом и издавая ряд оглушительных ударов. «Да будет молния», — воззвал Хань Ли, и темные тучи на небе пришли в неистовство, образуя огромный вихрь. Глубоко внутри вихря непрерывно раздавались раскаты грома и вспышки синей молнии.
Внезапно с небес обрушился столб синей молнии толщиной с бочку с водой, а затем ударил в землю, мгновенно заставив гигантские валуны внизу взорваться огромным облаком пыли и осколков скал. Сразу же после этого с небес среди раскатов грома хлынули еще столбы молнии, сильно разрушив всю равнину. Земля обуглилась и была усеяна бесчисленными осколками скал, в то время как по ее поверхности танцевали дуги синей молнии, а в воздухе витал едкий запах гари. «Да перевернется небо и земля!» — скомандовал Хань Ли, и мир вокруг него мгновенно подчинился. Вспышка неописуемо грозной силы развернулась, охватив всю окружающую территорию. Перед глазами Хань Ли промелькнула синяя вспышка, и его охватило головокружение. К тому времени, когда он снова смог ясно видеть, он обнаружил под ногами обширный участок темных туч, непрерывно грохочущих громом. Затем он посмотрел вверх и обнаружил, что над его головой появился обширный участок земли, простирающийся насколько хватало глаз во всех направлениях. Вблизи он мог видеть бесчисленные разбросанные валуны, а также слой пыли, окутывающий поверхность земли, в то время как вдали виднелась серия перевернутых гор, похожих на огромные сталактиты, ближайший из которых был никто иной, как его пик багрового рассвета. Однако довольно интересным было то, что, несмотря на то, что все было перевернуто вверх дном, ничто не подавало признаков падения, даже слой пыли, висящий над всей поверхностью земли. Хань Ли долго оглядывался по сторонам, прежде чем на его лице появилась улыбка, и он мягко хлопнул в ладоши, после чего небо и земля мгновенно вернулись в свое правильное положение, а вся пыль, темные тучи, молнии, ветер и разбросанные валуны мгновенно исчезли. Вся территория вернулась в норму в мгновение ока, и было такое ощущение, будто ничего и не происходило. Круг рун в глазах Хань Ли также исчез, и его зрачки вернулись в нормальное состояние. Это сработало даже лучше, чем я ожидал. Похоже, что теперь у меня есть еще один козырь против грозных врагов в будущем. По своей сути, эта способность домена мантры на самом деле была просто чрезвычайно мощной иллюзорной техникой, но для ее высвобождения не требовалось никакой формации или искусства совершенствования. Все, что ему нужно было сделать, это распространить свое духовное чувство на область вокруг себя, и он мог манипулировать всей областью любым удобным для него способом, создавая иллюзию, в которую он мог поймать своего противника. До тех пор, пока его противник не обладал превосходящим духовным чутьем или какими-либо особыми сокровищами, способными противодействовать иллюзиям, он неизбежно был бы дезориентирован этой способностью, но в разной степени. И если бы Хань Ли столкнулся с противником того же уровня, что и он сам, то этот домен мантры вполне мог бы застать его врасплох, и ему нужно было бы показать лишь малейшую брешь, чтобы его поражение было предрешено. Примерно через 15 минут Хань Ли вернулся в свою пещерную резиденцию. В своей секретной комнате он сел, скрестив ноги, а на коленях у него лежала пурпурная нефритовая пластина. На поверхности нефритовой пластины был выгравирован цветочный узор, состоящий из бесчисленного множества чрезвычайно тонких узоров, представляющих собой прекрасное зрелище. Это была та нефритовая пластина, которую он нашел в пурпурной нефритовой шкатулке Пиньоцци, и он не смог обойти ограничение духовного чутья на ней, поэтому оставил ее до сих пор. Он решил снова достать ее в этот день, поскольку все руны до времени на его священной оси мантры уже восстановились, так что он снова мог использовать свое око истины. При активации всех 108 рун до времени ока истины в настоящее время было уже более чем в 10 раз эффективнее, чем его глаза духовного прозрения, когда дело касалось видения сквозь иллюзии и ограничения. Хань Ли сделал ручную печать обеими руками, и его священная ось мантры появилась за его спиной среди вспышки золотого света. Затем он начал читать заклинание, и око истины в центре священной оси мантры медленно открылось, прежде чем проецировать луч золотого света на пурпурную нефритовую пластину. Цветочный узор на нефритовой пластине также вспыхнул золотым светом, прежде чем выпустить серию золотых рун, чтобы заблокировать луч света, проецируемый оком истины. Однако луч света с легкостью обошел руны, прежде чем упасть на нефритовую пластину. Вместо того, чтобы смотреть на нефритовую пластину своими глазами, он начал рассматривать ее через свое око истины. Золотой свет рябил, как вода, на поверхности пластины, а цветочный узор парил над рябью света. Однако Хань Ли смог полностью проигнорировать его, чтобы увидеть, что находится под слоем рябящего золотого света. Это было похоже на то, как если бы он смотрел сквозь золотую реку прямо на дно, где находился тонкий слой золотого песка, на котором был отрывок золотого текста печати. Хань Ли пробежал взглядом по отрывку текста, и в его сердце тут же вспыхнула радость. Как он и предполагал, отрывок золотого текста был ничем иным, как рецептом пилюли «Да». Его сердце переполняло волнение, но его радость начала немного угасать, когда он посмотрел на все чрезвычайно незнакомые названия ингредиентов, перечисленные в рецепте. Скорее всего, собрать все эти ингредиенты будет чрезвычайно трудной задачей.
Основным ингредиентом рецепта был золотой эликсир молниеносного пруда, чрезвычайно редкое природное сокровище, которое могло возникнуть только в теле зверя, пожирающего молнии, которому более 100 тысяч лет, после того, как он поглотил огромное количество истинной молнии 9 небес. Именно поэтому этот золотой эликсир пруда молнии содержал следы сил закона молнии. Для появления духовных ингредиентов такого калибра уже не требовалось просто время. Вместо этого должно было совпасть гораздо больше факторов, и получение таких ингредиентов было почти полностью делом удачи. Однако Хань Ли уже предвидел, что так оно и будет, поэтому не был слишком разочарован. Напротив, это только укрепило его уверенность в том, насколько невероятной будет пилюля Да, если он сможет успешно ее приготовить. Он прочитал список ингредиентов, а затем переключил свое внимание на метод приготовления, перечисленный ниже, запоминая все, что читал. Когда он дошел до последнего отрывка текста, на его лице появилось удивленное выражение. В отрывке говорилось, когда речь идет о приготовлении пилюли Да, вспомогательные ингредиенты образуют основу, определяя сорт пилюли, в то время как основной ингредиент служит катализатором, определяя атрибут пилюли. До тех пор, пока основа остается неизменной, сорт пилюли не изменится, но атрибут пилюли полностью зависит от используемого основного ингредиента. Увидев это, на лице Хань Ли появилось просветленное выражение. Этот отрывок текста говорил ему о том, что во всех рецептах пилюль Да вспомогательные ингредиенты могут оставаться неизменными, но атрибут пилюли может быть изменен в зависимости от используемого основного ингредиента. Другими словами, если он заменит золотой эликсир пруда молнии в рецепте на тяжелую воду, содержащую силы закона воды, то он сможет приготовить пилюлю Да водного атрибута, в то время как пилюля Да атрибута времени возникнет, если он будет использовать в качестве основного ингредиента кристалл, проявленный флаконом контролирующего небеса. Однако во второй половине этого отрывка также говорилось, что совместимость ингредиентов является важным фактором, который следует учитывать при приготовлении пилюль, поэтому, если использовать другой основной ингредиент, то все еще можно приготовить пилюлю Да, но шансы на успех могут сильно варьироваться. Однако Хань Ли это не слишком смутило. Он пытался постичь законы времени с помощью священной оси мантры, но не смог добиться никакого прогресса. Следовательно, ему было уже достаточно знать, что этот рецепт пилюль может позволить ему приготовить пилюлю Да атрибута времени. Он подавил волнение в своем сердце, втянул свою священную ось мантры в тело, а затем убрал нефритовую пластину, прежде чем перевернуть руку, чтобы достать свою маску гильдии странников, которую он тут же надел. Все духовные растения, перечисленные в рецепте пилюль, было чрезвычайно трудно найти, и он не смог бы собрать все за короткое время. Поэтому он решил сначала провести поиск через гильдию странников, и если бы он смог найти некоторые из необходимых ингредиентов, это, естественно, было бы идеально, но если нет, то ему просто пришлось бы выпустить несколько заданий на их поиск. К этому моменту он уже потратил практически все свои духовные камни, и у него действительно оставалось немного камней бессмертного происхождения, но тоже не очень много. Следовательно, у него не было очень высоких требований к духовным растениям. Пока вид был правильным, он был готов покупать даже семена. Из маски вырвалась вспышка лазурного света, сформировав на стене огромную пластину массива, и Хань Ли тут же сосредоточил свой взгляд на столбце обмена. Несколько дней спустя в лечебном саду, в пещерной резиденции, Хань Ли появились несколько новых духовных растений. Большинство из них были саженцами возрастом не более 10 лет, а двумя исключениями были семена, которые еще не проросли. Глава 278. Обратное течение. Полдня спустя. Секретная комната Хань Ли была залита ярким золотым светом, и он стоял рядом со своей подушкой с довольно напряженным выражением лица. Его священная ось мантры быстро вращалась за его спиной, излучая сияние, а око истины в ее центре было открыто, проецируя вперед луч золотого света. Теперь, когда все руны до времени на его священной оси мантры восстановились, он, естественно, снова подумал о тучном монахе, которого видел в той стене света. Несмотря на то, что тучный монах, похоже, поймал его за подслушиванием в прошлый раз, наверняка он не мог атаковать Хань Ли через проекцию, даже со своей непостижимой силой. С этой мыслью Хань Ли сделал глубокий вдох, а затем достал свой флакон контролирующего небеса, прежде чем поместить его в луч золотого света. Как только золотой свет соприкоснулся с флаконом, тот тут же сам по себе поднялся в воздух, излучая ослепительный зеленый свет и высвобождая поток огромной силы. На этот раз Хань Ли был готов, и он скрестил руки перед собой в качестве барьера. В результате его отбросило назад всего на 3 метра, прежде чем он остановился. Все 108 рун до времени на его священной оси мантры ярко светились, а флакон контролирующего небеса также сиял, как зеленое солнце, паря в воздухе.
Вскоре из флакона контролирующего небеса вырвался столб зеленого света, разорвав пространственную трещину. Из пространственной трещины вырвался обширный поток полупрозрачного света, и перед Хань Ли быстро возникла та же стена света, что и раньше. Сцена, отображаемая на стене света, была чрезвычайно размытой и совершенно беззвучной, но Хань Ли был уже готов к этому, поэтому, естественно, нисколько не беспокоился, терпеливо ожидая, пока руны до времени на священной оси мантры будут гаснуть одна за другой. По мере того, как изображение становилось все чётче и чётче, дыхание Хань Ли начало непроизвольно учащаться. Однако всего через несколько секунд на лице Хань Ли появилось озадаченное выражение. Изображение, изображенное на стене света на этот раз, совершенно отличалось от предыдущего. На этот раз его встретил вид обширного ландшафта, усеянного массивными вулканами. В небе висело плотное одеяло чернильно-черных туч, внутри которых непрерывно вспыхивал багровый свет, в то время как все огромные вулканы внизу извергались с полной силой, выпуская обширные столбы черного дыма, которые почти соединялись с темными тучами наверху. Из кратеров вулканов вырывалась обжигающая красная лава, образуя ряд расплавленных рек шириной более 300 метров. Расплавленные реки текли во всех направлениях, прежде чем сойтись в самой низкой точке рельефа, образуя огромное озеро лавы. Изнутри стены света доносились громкие раскаты грома, и весь ландшафт сильно сотрясался. В земле, подобно паутине, появлялись массивные трещины, которые затем расширялись и увеличивались, разделяя землю на огромные куски. Бесчисленные толстые и коренастые червеобразные звери с красной кожей постоянно выбрасывались на поверхность бурлящей землей, прежде чем неистово зарываться в почву, пытаясь вернуться в свои норы под землей. Этих существ было слишком много, чтобы их можно было сосчитать, и все они отчаянно извивались, пытаясь снова зарыться в землю, но их давили камни, которые постоянно падали сверху, разрывая их тело на бесчисленные куски. Похоже, эти существа обладали необычайной жизненной силой, и даже после того, как их тела были разорваны на части, они все еще пытались зарыться в землю с упорством и настойчивостью. Однако поток лавы уже просочился во все трещины в земле, утопив всех этих существ и испепелив их. Хань Ли застыл на месте, с изумлением в сердце глядя на эту апокалиптическую сцену. Его руки были сжаты в кулаки, а ладони обильно потели. Как раз в этот момент внезапно раздался глухой стук, и одна из рун до времени на священной оси мантры задрожала, прежде чем быстро стать тускло-серой. К этому моменту около половины рун до времени уже погасли. Хань Ли мгновенно пришел в себя и вспомнил свою цель, ради которой он задумал эту стену света. Однако сцена, изображенная на стене света, совершенно отличалась от предыдущей, и это застало его врасплох. «Есть кое-что, что я хотел попробовать», — с этой мыслью Хань Ли похлопал по мешочку с духовными зверьми на своей талии, и демонический волк с каплями слюны, свисающими из его пасти, появился из воздуха среди вспышки лазурного света. Как только демонический волк появился, он тут же попытался сбежать, но Хань Ли с легкостью схватил его за загривок, прежде чем швырнуть в стену света. Демонический волк изо всех сил извивался и корчился, летя по воздуху, но не смог удержаться от столкновения со стеной света. При соприкосновении со стеной света его тело, казалось, прошло сквозь какой-то невидимый барьер и появилось с другой стороны. Как только он приземлился, то тут же повернулся и опустил центр тяжести, рыча на Хань Ли со скаленными клыками. Сработало, Хань Ли был в восторге, обнаружив, что пройти сквозь стену света действительно возможно. Однако в следующее мгновение он заметил, что мех демонического волка начал приобретать безжизненный серый цвет, а свет в его глазах также быстро угасал. Учитывая продолжительность жизни демонического волка, это было похоже на то, как если бы он постарел почти на 1000 лет в мгновение ак. Сразу же после этого шкура и плоть демонического волка сгнили, обнажив полный скелет, который затем превратился в пепел, прежде чем его унес ветер. Раздался еще один глухой стук, когда еще одна руна до времени на священной оси мантры погасла. На этот раз Хань Ли не стал переводить взгляд на священную ось мантры. Вместо этого он смотрел на то место, где только что исчез демонический волк, с задумчивым выражением лица. Спустя несколько мгновений он перевернул руку, чтобы достать зеркало размером с ладонь, лазурное с одной стороны и красное с другой. Это было не особо мощное сокровище. Вместо этого это было всего лишь низкосортное сокровище, способное высвобождать волны и пламя. Он даже не мог вспомнить, когда его получил, и еще не успел продать. Так же, как и с демоническим волком, он бросил зеркало в стену света, и оно также смогло пройти без проблем. Хань Ли тут же активировал свои глаза духовного прозрения, пытаясь увидеть сквозь стену света, чтобы выяснить, что именно происходит. Он наблюдал, как зеркало достигло другой стороны, и еще до того, как оно приземлилось на землю, с его поверхности начало излучаться лазурное и красное сияние, как будто его активировал кто-то и собирался высвободить его волны и пламя.
В следующее мгновение раздался тихий стук, и свет, исходящий от зеркала, на мгновение вспыхнул, прежде чем все зеркало взорвалось. К удивлению Хань Ли, зеркало не разлетелось на осколки или куски. Вместо этого оно распалось на облако разноцветного тумана, поднимающегося в воздух, прежде чем быстро сойтись, образовав около дюжины видов руды разных цветов, которые затем упали на землю. Хань Ли был знаком с этими материалами. Среди них в наибольшем количестве можно было увидеть красный камень огненного духа и лазурный камень первозданной воды. Эти два вида руды были основными материалами для изготовления зеркала, в то время как остальные виды руды были вспомогательными материалами для изготовления того же сокровища. Увидев это, на лице Хань Ли появилось легкое любопытство, но прежде чем он успел что-либо еще предпринять, все куски руды быстро начали принимать прозрачную форму, прежде чем полностью исчезнуть. К этому моменту более половины рун до времени на священной оси мантры уже исчезли. После этого он продолжил свои эксперименты, бросая в стену света такие вещи, как духовные камни и даже камни бессмертного происхождения, и обнаружил, что как только эти предметы падали на землю, они быстро сливались с землей, после чего духовная сила внутри них исчезала, и они полностью ассимилировались с землей, прежде чем также раствориться в воздухе. Время шло, и скорость, с которой исчезали руны до времени на священной оси мантры, казалось, становилась все быстрее и быстрее. Брови Хань Ли были плотно нахмурены, когда он смотрел на стену света и апокалиптическую сцену, отображаемую на ней. Внезапно он перевернул руку, чтобы достать лазурный длинный меч, который он держал в руке. Затем он сделал шаг назад, прежде чем поднять длинный меч и обрушить его на стену света. Раздался драконий рев, когда на поверхности лазурного длинного меча возникла вспышка рябящего света меча, а затем устремилась прямо к стене света впереди. Взмахнув мечом в воздухе, Хань Ли слегка согнул колени, держа меч горизонтально перед собой в оборонительной стойке. В то же время он делал ручную печать одной рукой, и из его кончиков пальцев вспыхивали золотые молнии, когда он готовился к любому возможному удару. Раздался звук легкого ветерка, когда полоса света меча упала на стену света. Однако, вопреки ожиданиям Хань Ли, стена света не была разрушена, и пространственного коллапса не произошло. Вместо этого по поверхности стены света пробежала вспышка слабой ряби, после чего полоса света меча растворилась в ничто. В то же время из священной оси мантры один за другим раздались глухие удары, и в тот момент, когда рябь на поверхности стены света улеглась, последняя руна до времени на оси исчезла. Среди слабого стука из стены света вырвалась вспышка пятицветного света, и стена света распалась на бесчисленные пятна света, в то время как пространственная трещина также запечаталась. Когда все руны до времени погасли, священная ось мантры также слегка потускнела и исчезла в теле Хань Ли. Свет, исходящий от флакона, контролирующего небеса, также угас, и он вернулся к своему первоначальному размеру, прежде чем упасть с воздуха. Хань Ли протянул руку, чтобы поймать флакон, а затем снова повесил его себе на шею, прежде чем спрятать под воротник халата. В секретной комнате все вернулось на круги своя. Хань Ли сел, скрестив ноги, а затем перевернул руку, чтобы достать желтую пилюлю. Проглотив пилюлю, он закрыл глаза, чтобы помедитировать. Поддержание священной оси мантры и от истины чрезвычайно сильно истощило его бессмертную духовную силу, оставив его в состоянии сильного истощения, но, естественно, он чувствовал себя гораздо лучше, чем в прошлый раз. Некоторое время спустя Хань Ли медленно открыл глаза, и на его лице появилась кривая улыбка, когда он произнес несколько слов утешения самому себе. Похоже, мне просто повезло, что я увидел то, что видел в прошлый раз, и эта удача не обязательно гарантирована каждый раз. Пока что мне следует сосредоточиться на сборе ингредиентов для приготовления пилюль и совершенствовании, восстанавливая свои руны до времени. Как только его голос затих, он поднялся на ноги и вышел из своей секретной комнаты. Глава 279. Прорастание первичного боба. Однажды, несколько лет спустя. Над замерзшим морем к северу от континента древнего облака завывали порывы яростного ветра, а в воздухе кружились бесчисленные снежинки. Звук ветра был практически оглушительным, а дрейфующий снег затопил всю территорию. Хань Ли парил в воздухе под темными тучами в небе, надев маску гильдии странников. «Это должно быть то самое место», — пробормотал Хань Ли себе под нос, но его голос был заглушен завываниями ветра. Он взмахнул рукавом, выпустив полосу лазурного света, которая превратилась в лазурный длинный меч, устремившийся вниз, прямо к замерзшему морю внизу. Как только летающий меч спустился с неба, Хань Ли также спикировал вниз прямо за ним. Раздался резкий лязг, когда лазурный длинный меч вонзился в поверхность льда, с легкостью пронзив его, прежде чем пробуриться в воду. Хань Ли тут же последовал за ним, также погрузившись в море.
По всей территории раздалась серия громких тресков, которые не смог заглушить даже звук ветра, и во льду появилась огромная пропасть, простирающаяся на сотни километров, и она продолжала расширяться. Тем временем Хань Ли наложил на себя простое ограничение отталкивания воды, когда вошел в воду, а затем устремился за лазурным летающим мечом к морскому дну со слабым голубым барьером света вокруг своего тела. Лишь примерно через 15 минут он остановился, приземлившись рядом с вулканическим кратером на морском дне. Лазурный летающий меч был воткнут в большой валун впереди и мигал синим светом. Вулканический кратер был совершенно серым и не испускал даже малейшего тепла, что указывало на то, что это либо потухший вулкан, либо вулкан, который бездействовал много лет. Хань Ли подошел к вулканическому кратеру, вытаскивая по пути из земли лазурный длинный меч. Когда меч был вытащен, скала рядом с вулканическим кратером слегка раскололась, и из трещины засияло слабое золотистое сияние. Хань Ли опустил голову, чтобы присмотреться, одновременно рассекая своим длинным мечом воду, высвобождая вспышку лазурного света. Бесчисленное множество крошечных светящихся лазурных проекций мечей мгновенно хлынуло вперед, разрезая все скалы вокруг вулканического кратера. После того, как весь слой породы вокруг вулканического кратера был удален, открылся обширный участок золотистого сияния, мгновенно осветивший черное, как смоль, морское дно. Как оказалось, вокруг вулканического кратера было разбросано множество вытянутых золотых шаров размером с кулак, напоминавших какие-то яйца. Эти штуки назывались золотыми морскими ежами-драконами, и это был очень особый вид ингредиента для приготовления пилюль, который не был ни растением, ни рудой, ни живым существом. Вместо этого это была комбинация всех трех. Изначально это было живое существо под названием морской еж-дракон, и после его смерти его труп постепенно покрывался слоем мха. После этого труп должен был быть покрыт расплавленной лавой, и только после выполнения этих условий он мог превратиться в золотого морского ежа-дракона по прошествии не менее 10 тысяч лет. В связи с тем, что этот ингредиент содержал силы трех различных атрибутов, его часто использовали для гармонизации лекарств, поэтому он присутствовал во многих рецептах пилюль. Обычно Хань Ли не брался бы за такое обычное задание по сбору ингредиентов, как это. Однако этот ингредиент требовался в земных пилюлях, которые он планировал приготовить, поэтому он решил взять на себя это задание. Мало того, что он получит необходимый ему ингредиент, он также получит награду за выполнение задания, так что это было как убить двух зайцев одним выстрелом. Ему нужно было не только собрать ингредиенты для земных пилюль, которые он собирался приготовить, но и подготовиться к приготовлению пилюль Да. Сказать, что для этого требовалось астрономическое количество духовных камней и камней бессмертного происхождения, было бы полным преуменьшением, поэтому у него не было другого выбора, кроме как снова начать брать на себя как можно больше заданий гильдии странников. Это задание было уже четвертым, которое он выполнил за последние несколько месяцев, и, выполнив его, он тут же без остановки начал подниматься к поверхности моря. 10 лет спустя. В безымянной длинной долине 3 фигуры в масках животных спрыгнули со скал по обе стороны долины. Они посмотрели на мертвого зверя в долине, затем на высокую фигуру, стоящую рядом с ним, и все они потеряли дар речи. Никто из них не ожидал, что это задание по убийству демонического зверя ранней стадии истинного бессмертного будет выполнено так легко. По пути сюда они немного пренебрежительно относились к высокому мужчине, который всегда любил держаться особняком и не хотел участвовать в процессе их стратегического планирования. Однако, к их удивлению, как только они прибыли на это место, высокий мужчина тут же продемонстрировал невероятное боевое мастерство. Он смог одолеть демонического зверя в одиночку, отчего все планы, которые они строили по пути сюда, показались веселой шуткой. Став свидетелями устрашающей силы, продемонстрированной высоким мужчиной с титулом «Змей-15», все их прежнее пренебрежение полностью сменилось благоговением и почтением. Хань Ли не любил хвастаться, и при обычных обстоятельствах он держался бы гораздо скромнее, но он не хотел тратить здесь время впустую, поскольку через месяц ему нужно было отправиться на другое задание в другом месте. 30 лет пролетели в мгновение ока. В этот день свет восходящего солнца купал пик багрового рассвета в теплом сиянии, но пещерная резиденция Хань Ли выглядела довольно холодной и унылой. Вскоре после того, как Сун Бучжэн и Мэн Юнгуй успешно перешли на стадию божественной трансформации, Хань Ли отправил их на поиски семян духовных растений, а вскоре после этого Мэн Цинцань также покинула пик багрового рассвета, отправившись в собственное путешествие. Она взяла с собой перьевуху, и горный страж еще долгое время оставался в подавленном состоянии после их ухода. Внутри секретной комнаты пещерной резиденции Хань Ли возник среди вспышки лазурного света, а затем медленно снял маску гильдии странников, прежде чем убрать ее. Он только что выполнил задание, которое принесло ему награду в размере более 100 камней бессмертного происхождения, но это была всего лишь незначительная сумма по сравнению с его нынешними потребностями. Выйдя из секретной комнаты,
он отправился в лечебный сад в пещерной резиденции. К этому моменту сад был уже практически полностью заполнен всевозможными духовными растениями. В зоне слева было посажено несколько духовных лоз, которые ползли по деревянной раме, и они смогут приносить плоды, как только достигнут достаточного возраста. В другой зоне справа было бесчисленное множество крошечных цветочков, которые испускали облако пурпурной ци вместе с сильным цветочным ароматом. Весь лечебный сад процветал и был полон жизненных сил, за исключением юго-западного угла. Эта часть лечебного сада была совершенно пуста, как будто там никогда ничего не сажали. Всякий раз, когда Хань Ли осматривал свой лечебный сад, его взгляд задерживался в юго-западном углу лишь на мгновение, прежде чем быстро перейти дальше. Однако в этот день что-то привлекло его внимание, когда он пробежал взглядом по этому углу, и он заметил, что что-то, похоже, изменилось. Он приподнял бровь, проходя по краю сада, чтобы добраться до юго-западного угла. Бросив короткий взгляд, он ступил на мягкую и суглинистую почву сада, прежде чем присесть на корточки. Под куском серой земли размером с кулак прямо перед ним находился нежный зеленый росток, который был еще тоньше, чем росток боба, и он приподнимал один угол этого куска земли, заставляя его наклоняться на бок. Росток казался довольно хрупким, но он был наполнен обильной жизненной энергией, и он произошел не от кого иного, как от того самого первичного боба. Он пророс, увидев это, Хань Ли был несколько озадачен. В течение первого столетия после того, как он посадил первичный боб, он иногда поливал его духовной жидкостью из флакона, контролирующего небеса, но первичный боб не подавал никаких признаков прорастания, поэтому он начал уделять первостепенное внимание другим духовным растениям, а также проявлению кристаллов. Следовательно, он не ожидал, что он внезапно прорастет сам по себе. После тщательного осмотра ростка он заметил, что на его двух нежных листьях были круги из нечетких темно-золотых узоров, что придавало им довольно своеобразный вид. Увидев это, его брови слегка нахмурились, и он перевернул руку, чтобы достать тонкую желтую книгу. После тщательного прочтения книги в течение некоторого времени недоумение на его лице только усилилось, и он пробормотал себе под нос, почему это отличается от описания в книге старейшины Хуяня. Даже после тщательного осмотра он не смог найти ответа. В конце концов, он отодвинул кусок земли над ростком в сторону, а затем сделал рисунок золотых узоров на его листьях, прежде чем покинуть свою пещерную резиденцию. Примерно через 2 часа. Полоса лазурного света спустилась с небес к горе внизу. При приземлении лазурный свет исчез, открывая Хань Ли, и недалеко перед ним находилось большое поместье с большими красными воротами, над которыми висела табличка с надписью «Хижина сотни вин» свободными иероглифами. Хань Ли взглянул на шаткие и пьяные на вид иероглифы на табличке и уже собирался сделать шаг вперед, как ворота внезапно открылись изнутри. Затем из поместья вышла пышная женщина в белом платье. На женщине был легкий макияж, а ее волосы были уложены в высокий пучок, в то время как все ее тело источило захватывающий дух аромат соблазна. Женщиной была никто иная, как госпожа Байсюань и одна из 13 лордов Да, стадии Золотого Бессмертного, Юнни. В этот момент на ее лице было разъяренное выражение, когда она поспешно вышла из поместья. Старейшина Хуянь шел за ней в сером даосском халате с парой тыкв, висящих на поясе, и, похоже, хотел что-то сказать, но ему также было слишком стыдно это говорить, поэтому он выглядел довольно неловко. Заметив Хань Ли за пределами поместья, неловкое выражение на его лице стало еще более заметным, и он остановился, не следуя за Юнни дальше. Что касается Юнни, то она в приступе ярости промчалась мимо Хань Ли, даже не взглянув на него, а затем улетела полосой белого света. Старейшина Хуянь остался смотреть на удаляющуюся полосу белого света со слегка ошеломленным выражением лица, поэтому Хань Ли мог только мягко кашлянуть, чтобы привлечь его внимание. Старейшина Хуянь тут же пришел в себя и попытался принять невозмутимый вид, при этом излишне оправдываясь. «В последнее время я очень занят официальными обязанностями секты. Действительно, ты всегда был чрезвычайно усердным, и я уверен, что лорд Да Юнь пришла к тебе только что по официальным делам», ответил Хань Ли с улыбкой и кивком. Услышав это, старейшина Хуянь удовлетворенно кивнул, а затем спросил, что привело тебя сюда так внезапно. «Сразу скажу, у меня нет вина, чтобы угостить тебя. Я недавно был на задании и случайно получил кувшин прекрасного вина, которое, как говорят, было сварено с использованием 67 различных драгоценных духовных растений, и я сразу же подумал о тебе», ответил Хань Ли с улыбкой, а затем перевернул руку, чтобы достать красный кувшин с вином, который он предложил старейшине Хуяню. Услышав это, глаза старейшины Хуяня тут же загорелись, но он тут же принял невозмутимый и сдержанный вид, сказав: «Значит, у тебя все-таки есть совесть. Заходи». Глава 280. Мутация воина Да.
Хань Ли и старейшина Хуянь вместе вошли в поместье, прошли через веранду рядом с передним двором и оказались в гостевом зале. Вскоре после того, как они сели, в зал вошел молодой слуга и подал каждому из них по чашке чая. Старейшина Хуянь даже не взглянул на чашку чая, а взмахнул рукавом, призывая винную чашу, а затем наполнил ее содержимым красного кувшина, который принес ему Хань Ли, прежде чем залпом осушить всю чашу вина. Затем он долго причмокивал губами с восторженным выражением лица, словно тщательно смакуя вкус вина, а затем выдохнул и похвалил: «Это вино красного меха действительно одно из самых крепких вин. Вы знаете это вино, старейшина?» — спросил Хань Ли с слегка удивленным выражением лица. «Я пил это вино однажды, когда исследовал северную часть континента первобытной волны, поэтому у меня есть кое-какие воспоминания о нем. Это вино варят, вымачивая кости и кровяную эссенцию многих видов демонических зверей и запечатывая их в кувшинах на сотни лет. Его цвет красный, как кровь, и оно слишком крепкое для смертных. Даже для совершенствующихся это вино является смертельным ядом для всех, кто находится ниже стадии божественной трансформации, но, конечно, оно безвредно для таких бессмертных, как мы», — объяснил старейшина Хуянь. «Вы, безусловно, самый знающий любитель вина, которого я когда-либо встречал, старейшина. За это я выражаю вам свое глубочайшее восхищение», — сказал Хань Ли с легкой улыбкой. «Перестань льстить мне, малыш. Если тебе есть что сказать, то говори. Учитывая, что ты принес мне этот кувшин вина красного меха, я соглашусь на любую твою просьбу, если она не слишком неразумна», — сказал старейшина Хуянь с улыбкой. «Сегодня, осматривая свой лечебный сад, я случайно заметил, что воин Да, которого я посадил ранее, пророс. Однако его росток не совсем соответствует описанию в книге, которую вы мне дали, поэтому я пришел к вам, чтобы прояснить этот вопрос», — сказал Хань Ли. Интерес старейшины Хуяня тут же возрос при упоминании о воинах Да, и он спросил: «В чем же отличие? На моем ростке воина Да появились какие-то странные золотые узоры», — ответил Хань Ли. «Какие узоры?» «Я пойду с тобой посмотреть», — сказал старейшина Хуянь, приподняв бровь. «Я сделал рисунок узоров, пожалуйста, взгляните на них, старейшина». Говоря это, Хань Ли перевернул руку, чтобы достать лист бумаги, а затем предложил его старейшине Хуяню. Старейшина Хуянь принял лист бумаги, и, посмотрев на него всего лишь короткое время, на его лице появилась улыбка, и он сказал: «Возможно, тебе повезло, малыш. Похоже, твой воин Да подвергся мутации». «Как?» — спросил Хань Ли с озадаченным выражением лица. «Есть много факторов, которые могут вызвать мутацию воина Да, включая тип почвы, в которую он посажен, духовную жидкость, используемую для его полива, и свойства самого воина Да. Прежде чем можно будет точно определить причину, необходимо учесть множество факторов», — объяснил старейшина Хуянь. Услышав это, на лице Хань Ли появилось задумчивое выражение, и он не мог не задаться вопросом, не была ли мутация вызвана духовной жидкостью из флакона, контролирующего небеса, или, возможно, подземными огненными жилами. Тем не менее, не спеши радоваться. Мутацию воина Да невозможно контролировать, и она может изменить воина Да как в лучшую, так и в худшую сторону. «Все зависит исключительно от удачи», — добавил старейшина Хуянь, осушив еще одну чашу вина. Хань Ли понял, что у старейшины Хуяня, похоже, что-то на уме, поэтому решил больше его не перебивать. «В таком случае, мне придется просто позволить воину Да развиваться как обычно и изучать изменения, когда они возникнут». «Спасибо, что просветили меня, старейшина, я пойду», — сказал Хань Ли, отдавая прощальный поклон. «Иди, я выпью еще несколько чашек вина в одиночестве», — ответил старейшина Хуянь, отмахнувшись. 2 дня спустя, в секретной комнате пещерной резиденции Хань Ли. Хань Ли перевернул руку, чтобы достать свою маску гильдии странников, прежде чем надеть ее, и на стену из маски проецировалась огромная лазурная пластина массива. Убедившись, что с воином Да не произошло никаких неблагоприятных изменений, он решил продолжить выполнять задания гильдии странников, чтобы заработать больше духовных камней. В столбце заданий слева постоянно появлялись новые задания и удалялись выполненные, и оборот заданий обычно был довольно высоким, за исключением некоторых особых заданий. Взгляд Хань Ли скользнул по столбцу заданий, пока он не заметил одно очень особое задание. Причина, по которой это задание было особенным, заключалась в том, что задания, выдаваемые в гильдии странников, обычно не содержали никаких конкретных деталей. Только после того, как все необходимые для задания люди были собраны, раскрывались более мелкие детали, однако это задание выбивалось из этой тенденции, будучи выпущенным со всеми конкретными деталями и требованиями задания. Задание требовало отправиться в важное место, в секту священных марионеток, и защитить его от вторжения врага.
Хань Ли видел некоторые записи о секте священных марионеток и знал, что она расположена в северо-западной части моря Гросс. Это была секта среднего размера, которая находилась не слишком далеко от континента Древнего Облака, и она была известна изготовлением и продажей всевозможных марионеток. Естественно, она не могла сравниться с Дао Пылающего Дракона по общему размеру, но благодаря своей особой природе она всегда имела финансовые дела со многими сектами и кланами бессмертных, желающими приобрести ее марионетки, поэтому она была гораздо богаче других сект того же калибра. Кроме того, это задание могли выполнять только члены гильдии странников, имеющие лазурные маски или выше, и это было явным признаком того, что это определенно будет довольно опасное задание. Однако награда, предложенная сектой священных марионеток, также была чрезвычайно щедрой, что эквивалентно более чем 10-кратной награде, предлагаемой в других обычных заданиях. Хань Ли в данный момент отчаянно нуждался в духовных камнях, и, немного поразмыслив, он решил принять это задание. До даты сбора на задание оставалось еще немного времени, поэтому Хань Ли переработал духовные ингредиенты, которые он приобрел до этого момента, в 2 партии пилюль, а также сделал некоторые дополнительные приготовления к предстоящему путешествию в секту священных марионеток. Несколько месяцев спустя. В юго-западном регионе континента Древнего Облака находился небольшой прибрежный город под названием Город Ветреного Взгляда. Благодаря своей близости к морю Гросс на юге, он имел немного более теплый климат и был одним из немногих мест на всем континенте Древнего Облака, где можно было испытать все 4 времени года. Из города к побережью вела официальная дорога шириной около 15 метров, которая проходила через пышный лес из ив и вязов. Внутри леса через каждые несколько километров вдоль официальной дороги был построен деревянный павильон, служивший местом отдыха для тех, кто путешествовал по официальной дороге. В этот момент все в радиусе нескольких километров вокруг 3-го павильона в лесу было окутано облаком густого белого тумана, и видимость внутри тумана была ограничена всего лишь 30 сантиметрами. Однако территория непосредственно вокруг 3-го павильона совершенно не пострадала от тумана, и на длинных скамейках внутри сидело около дюжины фигур. Каждая из этих фигур без исключения была в лазурной маске животного, но, в отличие от всех остальных, снаружи павильона стояла пышная женщина в малиновой маске лисы на лице, и все ее тело источило таинственную и соблазнительную ауру. Недалеко от нее стояла стройная женщина в розовом платье, на ней была лазурная маска кролика, усеянная духовными узорами. Несмотря на то, что лица обеих были скрыты, женские ауры, которые они источали, все равно были приятны для глаз, и многие из находившихся внутри павильона украдкой поглядывали на них. Как раз в этот момент над лесом появилась полоса золотого света, прежде чем спуститься к павильону. Золотой свет пронзил густой туман, прежде чем приземлиться за пределами павильона, а затем исчез, открывая высокую мужскую фигуру в черном плаще и лазурной маске оленя. Это был никто иной, как Целинь-9. Как только он приземлился на землю, он тут же подошел к пышной женщине и почтительно поклонился, на что женщина кивнула в ответ. Сразу же после этого полоса лазурного света также влетела в туман, а затем приземлилась за пределами павильона, прежде чем исчезнуть, открывая Змея-15 в маске быка. Оба новичка привлекли несколько взглядов тех, кто уже сидел в павильоне, но прибытие Змея-15, в частности, привлекло всеобщее внимание. В конце концов, он стал чрезвычайно известен благодаря частоте, с которой выполнял задания гильдии странников. Хань Ли не обращал внимания на любопытные взгляды, но был довольно удивлен, заметив присутствие женщины в лазурной маске кролика с номером 11. Это было связано с тем, что он знал, что обладательницей этой маски была никто иная, как Бай Сюань. Маска скрывала ее ауру, делая невозможным определить ее точный уровень совершенствования, но, учитывая ее бессмертное телосложение лунного света, можно было с уверенностью предположить, что она, скорее всего, уже была культиватором стадии Великого Вознесения. Никому с ее уровнем совершенствования не должны были разрешить участвовать в этой миссии, и именно поэтому Хань Ли был особенно удивлен ее присутствием здесь. Однако он не проявил никакой явной реакции на это и подошел к женщине в маске лисы, которая явно была лидером группы, прежде чем отдать почтительный поклон, а затем кивнул Целиню-9, с которым он уже выполнял задание в прошлом. После этого он вошел в павильон и сел, скрестив ноги, больше не бросая взглядов на Бай Сюань. Бай Сюань не смогла узнать Хань Ли. В конце концов, она видела Хань Ли только в маскировке с помощью маски гильдии странников, но никогда не видела саму маску. Однако она была немного знакома с его репутацией, заключающейся в выполнении заданий гильдии с экстраординарной скоростью, и поэтому из любопытства бросила несколько дополнительных взглядов на Хань Ли. Примерно через 15 минут один за другим прибыли еще 2 человека. После их прибытия Целинь-3 повернулась ко всем присутствующим в павильоне и объявила: «Время не ждет, поэтому теперь, когда все в сборе, давайте сразу же отправимся в секту священных марионеток».
Я объясню всем более мелкие детали задания по пути». Услышав это, все тут же поднялись на ноги и вышли из павильона. Хань Ли заметил, что помимо Целиня 9 было еще несколько членов гильдии странников, с которыми он ранее выполнял задания, и все они обменялись легкими кивками в знак приветствия. Целинь 3 взмахнула рукой, выпустив сверкающий участок серебряного света, который в мгновение ока превратился в духовную лодку в форме полумесяца. Лодка была около 120 метров в длину, по всей ее поверхности были выгравированы круги глубоких рун. Она также излучала яркое серебряное сияние, и было ясно, что это летающее духовное сокровище довольно высокого калибра. Целинь 3 взлетела на палубу духовной лодки, и все остальные быстро последовали за ней, а некоторые из них с завистью в глазах осматривали духовную лодку, взлетая на нее. Друзья, эти главы — итог столетнего уединения Хань Ли. Он не просто восстановил 108 рун дао времени, а создал домен мантры, перевернутый мир, где тучи под ногами, земля висит над головой, полный сенсорный коллапс для врага. Расшифровал пурпурную нефритовую пластину с рецептом пилюли дао, где духовная жидкость из флакона контролирующего небеса сделает ее атрибута времени, идеальный буст. Тестирует стену света. Демонический волк стареет на 1000 лет за секунду. Артефакты деградируют в руду. Время как абсолютный разрушитель энтропии. Ресурсов не хватает, берет смертельное задание гильдии странников. Защита секты священных марионеток от вторжения. Награда в 10 раз выше нормы. Улетает на серебряной лодке с элитой в масках животных. Перед вылетом росток воина Дао мутирует в темно-золотой. Думаете, мутация Боба — реакция на излучение времени? Готовлю продолжение.